Так, ребята, всем привет. Время без 10:06 утра сейчас. Я проснулась, потому что мне нужно собираться на поездку. Даже поездкой трудно это назвать, потому что мы едем в село, которое находится в 40 минут от нас. Называется Уймень. Вот, мы выступаем, и не знаю, вообще получится из этого влог или нет, но, возможно, я выложу просто отдельно чисто танец, а возможно, выложу как влог. Посмотрим, что получится. Я уже успела покушать, умыться, и сейчас буду красить. Ну так, ребят, все. Я собралась и накрасилась. И сейчас пока посижу, посмотрю «Зачарованных». Классный сериал, кстати. Я про старый сериал. Вот, который идет на пятнице, и уже пойду. Ну и погодка. Жесть. Не, ну в принципе тепло, как бы я иду не в кофте, а в рубашке. Но все равно. Угу. Этот Коля, да, он? Да, вроде да. Давай, можешь вытолкнуть вообще. Питаясь влагой недр, раскидист и могуч, под солнцем вырос кедр. И ствол его велик, и крона велика, уступ его родник. Вокруг него тайга. Ему не страшен снег, ему неведом страх. Шумит за веком век на северных ветрах. Вкусно? Ага. Ко всем в округе щедр, такой в тайге один. Ну зачем мы в городах коротаем годы? Почему же нас всегда тянет на природу? Соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит русская деревня, где живет народ простой. Здесь гостям так рады, здесь вокруг такой простор. Эх, привыкнуть надо. Соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит русская деревня. Здесь глядит под каждый куст месяц беспардонный. Здесь не красят алый куст русские
магнит себе манит. Русская деревня, города нам всем давно оглушили душу. Едем загорать со мной, тишину послушать. Соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит. Русская деревня, соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит. Русская деревня. Ой, дули, дуля-ля, ой, дули, русская деревня. Ой, матушка дорогая, ты в Москве бывала ли? 20-этажные дома видала ли? Ох ты! Дуля-ля, ой, дули, русская деревня. Все ребята подженились, понабрали себе жен. Только мы одни с тобой кукурузу стережем. Давай наливай! Шашлычок не прозевай! Давай наливай! Помидорку доставай! И огурчик тоже! Дуля-ля. Пляши, веселись, пока ноги не слились. Вот такие ухажеры на деревне завелись. Ух ты, ах ты, ах! Ишо! Соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит. Русская деревня, соловьями лес звенит, серебрит деревья, как магнит себе манит. Русская деревня, русская деревня, русская деревня. Хоп-хей! Ах ты, да ну, да.
яркими Беженган сары ай Ayrılış bargan jolisti Yarıtkay Aydılgan süstüyüm Tükürgi maylabay Tükürüm kayraylana Aylana Karaylana Bargan joliyim değil Письмо вручается за участие в праздновании алтайского национального праздника Тюрюк-Байрам. Атукову Игорю, занявшее 3-е место в состязании лазания на кедр. Пожалуйста. За 2-е место в состязании лазания на кедр. Благодарственное письмо вручается Просолову Андрею. Благодарственное письмо вручается Юлакову Николаю. Новому спорту благодарственное письмо за 3-е место вручается Колтунову Алексею. Благодарственное письмо вручается Просолову Андрею. Что несомненно, благодарственное письмо вручается Шубину Денису. За 3-е место благодарственное письмо по борьбе куреж. Благодарственное письмо вручается Неглядзянову Денису. Или Неглядзянову, извиняюсь. За 2-е место в борьбе куреж. Благодарственное письмо вручается Девикееву Вячеславу.